Всем здравствуйте, садитесь. Какой от командира? Борис Константинович, сегодня на занятии отсутствует три человека. Иванов, положительный причине Попов и Попаденькин. Прошу, садитесь, пожалуйста. Я в курсе дела. Итак, напомните, пожалуйста, мне и нам с вами тему, над которой мы с вами работаем в настоящее время. Так, ну, Руслан, давай, пожалуйста. Над какой темой мы работаем? В настоящее время? Солочные резисты. Да, нам Ясно. значит, в настоящей теме мы работаем над темой, а, над Садись, пожалуйста. Садись. Итак, Значит, в дополнение ко всему, то, что учитывая важность этой темы, я могу сказать, дополнить то, что резисторы составляют более 35% от общего числа всех у нас с вами начало урока посвящается и на сей раз посвящается самостоятельной работе. А именно отчеты, вашим отчетам. Сегодня у нас на очереди два видеосюжета. Вот. Посвящены они резисторам. Пожалуйста, Саша. Первый. Я представляю первое видеосообщение, тема которого условное обозначение резистора. Использованы возможности интернета. Подобран учебный фильм. Фрагмент от отображает основные проблемы и очень полезен. При просмотре обратите внимание на геометрические пропорции значка резистора и размеры порядковых номеров. Добавим что порядковые номера оставляются слева направо и сверху вниз. Посмотрим. Для работы с принципиальными электрическими схемами следует знать особенности условных графических обозначений электронных компонентов. Рассмотрим, как могут обозначаться на схемах резисторы. Постоянные резисторы, независимо от их типа, на электрических схемах, представляются в виде прямоугольников с выводами, проведенными от меньше сторон, рядом с условным графическим изображением, помещают латинскую букву R и порядковый номер резистора в схеме, а также его номинальное сопротивление. Для сопротивления меньше 1 кОм единицу измерения не указывают, а для сопротивлений от одного килоома и от одного мегома, к числовому значению добавляют обозначение единиц измерения, соответственно, К и М. Если на схеме сопротивление резистора не указано ориентировочно и в процессе настройки может быть изменено, то к условному обозначению резистора добавляется звездочка. Если резистор имеет дополнительные отводы, они обозначаются на схеме линиями, проведенными перпендикулярно к длинной стороне обозначения резистора. Регулируемые или переменные резисторы являются радиоэлементами, сопротивление которых можно изменять от нуля до номинального. Резистор, как и постоянный, может иметь дополнительные отводы при применении переменного резистора с несколькими контактами. И количество соответствует количеству стрелок на условном графическом изображении. Контакты могут быть механически связанными. Для сдвоенных резисторов применяют условное обозначение в виде двух переменных резисторов со связанными для графического обозначения терморезистора или термистора содержит типовой символ резистора перечеркнутый знаком нелинейного саморегулирования с символом температуры. В обозначении варисторов у знака нелинейного саморегулирования ставится символ напряжения У. Рассмотренные условные обозначения резисторов соответствуют требованиям ГОСТ 2.728 и применяются при построении электрических принципиальных схем. Очень хороший, видимо, сюжет. Какое то добавление, я знаю, что имеется. Да, также я подготовил слайд, на котором э, изображено обозначение резисторов. Какое? Сверху вы видите американское обозначение. Резисторов. Американское. Это, очень это, это правильное обозначение резистора. Ну, американское. Ну, это да? в Америке, в неправильно А, а вот этих, а тут что? А находится неправильное изображение резистора. Ну то есть наши с вами ошибки, да? да? Вот так вот допускать нельзя. Значит, какое соотношение имеет длина и ширина резистора? 2, 5, 5. Так, хорошо, так. Очень хорошее сообщение, толковые. Молодец. Так, второе сообщение. Пожалуйста. Так, и, так что у тебя за сообщение Я защищаю видеосообщение в получше постоянные пингвины. Интернет помог мне решить поставленную задачу. Обратите внимание на то, где используется проволочный резисторы и из чего их изготавливают. Данный материал поможет нам хорошо выполнить лабораторный работу. Да, как раз тема наша основная сегодня, как раз лабораторная работа. Ну, пожалуйста, посмотрим. Проволочные постоянные резисторы применяются в цепях постоянного и переменного тока звуковой частоты в качестве делителей напряжения, а также гасящих и нагрузочных резисторов для установления высокой стабильности параметров электрической цепи и большой мощности рассеяния. Проволочные резисторы имеют изоляционное основание из керамики или из пластмассы. Для изготовления таких резисторов используются провода из специальных сплавов, которые имеют высокое удельное сопротивление, хорошую теплостойкость и малый температурный коэффициент сопротивления. Проволочные резисторы изготавливают путем намотки провода на каркас, поэтому они имеют большую индуктивность и собственную емкость. Для уменьшения индуктивности применяется бифилярная намотка, когда обмотку выполняют с двойным проводом, где поля расположенных рядом витков направлены навстречу друг другу. Для изоляции и защиты витков обмотку покрываем теплостойкой неорганической стеклоэмалью или сверхпрочным стеклокерамическим покрытием. Проволочные переменные резисторы применяют в качестве регулировочных и подстроечных элементов при техническом обслуживании и ремонте бытовой техники а также для регулировки больших токов в цепях питания в виде реостатов, делителей, напряжения и прочего. Такие резисторы изготавливают с сопротивлением от долей до нескольких десятков киловатт, где приемлемая мощность рассеивания для них от полуватта до 5 ватт. Конструкция переменного проволочного резистора выглядит так. Тороидальный или трубочный каркас из керамики или пластмассы, на котором путем намотки Укладывается тонкий провод с высоким амическим сопротивлением. По поверхности обмотки плавно скользит бегунок супруга металлической стальной проволоки, имеющий овальную рабочую площадку. Регулировка сопротивления осуществляется с помощью попеременного касания ползунком, переходя от одного витка к другому. Для включения в схему резистор имеет три вывода. Два от концов обмотки, средний от ползунка. Конструктивно проволочный переменный резистор Тип ППБ выполнен намоткой изолированного высоколного провода на триацетановом племе. Резистор типа С5 изготавливает круглые формы, с армированным жесткими выводами в пластмассовом основании. Тип резистора ПП-341 выполнен в герметичном корпусе из прочного пластика, имеет резьбовое жесткое крепление, стопорвал может осуществляться с помощью дополнительной гайки. Очень хорошее сообщение. Да, у меня просто один вопрос. Скажи, пожалуйста, напомню, от чего же все-таки зависит сопротивление проволочного резина? А, от а, длины материала и сечения. Кстати, Я думаю, что вы заслуживаете обычных оценок один и второй. А сейчас давайте мы с вами повторим теорию. Значит, дальше вы будете Теория. работать с пакетами документов, которые у вас имеются. Посмотрите, пожалуйста, папки, которые имеются у каждого из вас. Ну, первый листик это у нас с вами красочный. Тема нашего урока, понятно. А дальше открываем, дальше открываем. Вот, тут пошутил, ягоды. Значит, и дальше идет возбрысывал. Пожалуйста. Значит, отвечаем на эти вопросы. За хорошую работу я выдаю вам резисторы. Кто больше всех резисторов получит, то тот, естественно, и получит соответствующую оценку. Ну, я думаю, вы по плану двигаться. Там и пятерочку, мы Вот так. Посмотрим, может получится и лучше. Итак, первый. Ага. Что такое резистор? Ага. Так, ну, а то, что остальные нет. Ну, давай, возьмем. Известно, что резистор это радиоэлемент, обладающий электрическим сопротивлением. Совершенно правильно. Самое грамотное, садись, пожалуйста, <coughs> резистор это радиоэлемент, обладающий электрическим сопротивлением. Второй вопрос. Что такое резистор? Чем отличается резистор от сопротивления? Так, ну давай, кто здесь у меня? Давай. Руслан, <coughs> мне известно, что резистор это радиоэлемент, а сопротивление это его параметр. Совершенно правильно. Радиоэлемент резистор можно взять в руки, да, вот это вот резистор. А вот то, что на нем написано, это как раз есть сопротивление, то есть его характеристики. Следующий да вопрос. Для чего применяют резисторы? Вопрос немножечко посложнее. Ну да, можно, можно, пожалуйста. А, ну, резисторы, да, для, для, для силы тока и да, движение да. в различных участках, участках Тоже молодец. Садись, пожалуйста, забудь, вот это приедем. Так, следующий вопрос. Что это такое прецизионный резистор? Интересно, Так, ну что здесь? Ну давай, пожалуйста. А, прецидиод, Не, прочитай, Прочитающего. А, а, Не Коэзионный резистор – это резистор, характеризующийся особой точностью сопротивления. Да, то есть, ну вот 1,23, 1,17, то есть особой точностью. Хорошо. Пожалуйста. Да. Так, следующий вопрос. Два резистора по одному соединили по среду. Зачем равно общее сопротивление? Mm -hmm. Так, ну вопрос простой, даже схемка здесь есть. Слушайте, мы знаем, что при последовательном соединении сопротивление резистора складывается. Значит, в данном случае будет сопротивление равное 2 Верновато. А, да, <свят> а следующий вопрос. Виды соединения резистора. Виды <свят> <свят> соединения резистора. <свят> так. Вот тут схемки здесь есть. Так. Пожалуйста. Ну, хорошо известно, что есть три вида соединения. <свят> Это параллельное, последовательное и специальное. А вот КП? Смешанное. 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 Вот, вот, там в есть слева какое соединение? Слева. А. Ага. Это смешанное. Слева. Так. Слева посредине. так. Параллельное. Параллельное. Совершенно правильно. Не, не, не волнуйтесь. Все мы волнуемся. Так, давай, пожалуйста, поменьше. Так, второе соединение. Это? Это? Тихо, тихо, не мешай. Это смешанное, по уверению. А, правое соединение сам. Ну, осталось три. Какое? Ну, есть. Параллельное, смешанное и Заработал. С трудом. На. Заработал. Садись. Нет. Следующий вопрос. Зависит от сопротивления проводника от силы тока и напряжения. Так, ну, Саш, тебя слушай. Нет, не зависит. А от чего это зависит? А зависит от трех характеристик. От как? Длины материала Проба сечения. Пробочного. Длины материала сечения. Я э, специально обращаю, ага. обращаю ваше внимание, потому что у нас лабораторная работа как раз посвящается этому. Да. Следующий вопрос. На резисторе R1 Ом указан допуск, плюс-минус 10% вращающий фрукт. Так. Ну, кто здесь? Ну, ну, ну давай ты. То есть у нас здесь процентов что данный номинал, номинал резистора будет колебаться в районе 10%. То есть в данном случае будет от 90 до 110 Ом Совершенно правильно, Где-то, где неизвестно, но вот... От, либо от 90 до 110 онов. Сейчас. еще вопрос. Длину проволочного резистора уменьшена в два раза. Как изменилось его сопротивление? Так, ну кто, кто здесь? Ну давай, пожалуйста. Ковалев, слушаем тебя, ты тут молчишь. она уменьшится в два раза. Ну, понятно. Значит, сопротивление проволочного резистора прям пропорционально его длине, да? да? Значит, если увеличили в два раза, было в два раза больше, а да тут уменьшилось. Да Значит, уменьшилось. Все, следующий. Так, да. резистор заработал. Да, он прям заработал. Да. Он заработал. Так, следующий вопрос. Расшифровать значение сопротивления. 3, 3. 3. Так, ну давайте мне надо как на пятерочек. Давай тебя. У тебя два уже есть. Это, это значит 3,3 мегаома, Второе значение 2,5 кОм. Третье значение 120 ум. 120 ом Раз ничего не стоит, значит. Что. Так, следующий вопрос. Ну, э, наш основной вопрос, который вложен э, всей нашей лабораторной работы. Вот, так, кто у меня? Ну, пожалуйста, давай. Ну, зависит от ну, сопротивление проволочного а резистора, резистора зависит от проволочного резистора зависит от его длины. Есть. Раз. А материала Материалы. Материалы два. Сечение. И Площадь поперечного слова. Все, значит, у кого больше всех резисторов? У кого у кого три? А, а, не не еще не не один. а не дал извини. Но я тоже волнуюсь, прошу меня простить. Так, простите. вижу, у тебя три, да? Пять баллов. Нет, но последним отвечаю. Так. Не, не И тебе. Так, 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 у кого еще? Значит, три у кого есть кого-нибудь еще? Нет, два. Два у кого резисты? У, у тебя 4. и у тебя. 4. Ну вам, значит, давайте договоримся. Значит, как мы решили. Значит, тебе пятерка, вам две четверка. Значит, итак, весь опрос закончен. Переворачиваем страничку нашей документации и приступаем непосредственно уже к лабораторной работе. Ни одну практическую работу привыкаете. Нельзя начинать без техники безопасности. Значит, я просто обязан вам напомнить основные положения. Значит, вы книги расписались соответствующие, поэтому с основным положением вы знакомы. Что касается данной лабораторной работы, то она не содержит каких-то особых таких тревог и значит, каких-то опасностей. Поэтому э, правила поведения сводятся в основном в самом общем. То есть вы должны соблюдать основные правила за поведение за ученическим столом. Ну, правда, там в лабораторной работе есть а вопрос, связанный э, с, с ножничками. Значит, будете передавать ножницы колечками. <coughs> так, с этим все понятно. Что еще? А, ну, тут основной элемент у нас, основная опасность, это при, когда вы закончите сборку своего резистора, вы подойдете к, вот, к столу экспертиза, и там сами самостоятельно узнаете номинал своего резистора. Ну, я так полагаю, что здесь вам ничего, опасности никакой не грозит, все предусмотрено. Итак, следующий вопрос. Значит, у нас с вами идет сама лабораторная работа. Но лабораторная работа очень интересная, оригинальная, поэтому, э, значит, будьте, пожалуйста, внимательны. Значит, мы видим с вами основную формулу. Вот, пожалуйста, основная формула. R равняется R, R деленное на S хорошо нам формула. Из этой формулы мы сразу выводим длину. Мы ничем больше не можем <связываем> менять, кроме как... Ну, материал мы не меняем, нас вид. Так, площадь поперечных сечения, сейчас скажу, это очень интересно. Так, и получили с вами длина S, R, R, деленная на р. Ну, диаметр, смотрите, взяли 0,15 мм. Вот они есть. Вычислили площадь 0,17 тысяч миллиметра вот, и квадратного. И после этого, посмотрите, вот это выражение S, деленное на ρ, мы выделили в виде коэффициента k. И взяли искусственным образом, и этот коэффициент подогнали под единичку. Вот посмотрите, пожалуйста. Вот самое это интересное. Вот она единичка. И мы, в принципе, могли бы сделать и коэффициенты 2, и 3, там, и 4, и 0,5. Ну, то есть что-нибудь такое крупное. Но э, вот мы с вами выбрали коэффициент единицы. И тогда, да, посмотрите, что получили. Посмотрите, получили основную формулу здесь. L равняется, э, значит, просто RK. А как это у нас единицы? Следовательно, у вас в лабораторной работе, посмотрите, пожалуйста, табличку. Посмотрите табличку. У вас здесь стоит, э, значит, заданная R. Заданное R. Вот. У вас стоит, ну то у меня стоит 0,7 У вас у каждого у вас у каждого свои резисторы. Вот. Значит, посмотрите, стоит 0,7. Ответьте на вопрос. Какой длины пролочку я должен отрезать? Слушай, 70 сантиметров или 0,7 метра. Так, а если мне потребуется изготовить резистор на 1? Сколько? Метр. Метр, правильно. А 0,9 Ом. Так, на сколько? 90 см. Смотрите, как просто. Смотрите, как просто. Не оригинально. Значит, работать будете вы с нашим э, прибором, собственной нашей конструкции. Спасибо, ребята, изготовили этот прибор на кружке. Вот. Значит, прибор представляет из себя самую обычную ручку. От, значит, вот этот корпус от ручки. Вот. И здесь имеется четыре отверстия. Значит на, э, значит, на одну пару вот в данной ситуации намотано Значит, база, то есть источник проволочки, да? Слушайте внимательно, источник проволочки. Ну, я вот немножко военную так, два метра Все. И отсюда, как из, от источника, будете отматывать сколько, сколько вам надо. Во, вас в лабораторной работе все сказано, сколько там вам необходимо отмотать. Все. Отмеряете с помощью мерительной этой ленты. Вот, и перематываете на следующую пару. Все. И после этого Значит, оставляете кончики по 15 сантиметров. Вот, и вот как вот здесь вот ну, уже, я думаю, ничего здесь можно вот, И а не зачищаете это, наждачной это, бумагой вот. и после этого подходите к экспертизе и э, проверяете, действительно ли у вас э, тот номинал, который вам задан. Там есть погрешность. Если погрешность 5%, получаете 5 баллов. Если вы укладываетесь в 10%, получаете 4 балла. А если вы укладываетесь только в 20% где-то, значит, у вас, э, ну, сейчас больше 10%, но, то получается у нас тройка. Но я думаю, никаких троек будет. Так, значит, э, какие полезные вам такие советы еще дать? Всего, да, у вас имеется еще технологическая карта обязательно. Любая работа сопровождается технологической картой. Ну, в работе указываются этапы. Вот. А вот самый последний файл, который у нас имеется, технологическая карта. В этой технологической карте описаны все этапы вашей работы. Все этапы. Ну, всего э, все отразить довольно трудно, поэтому кое-что я вам прямо вот так вот продемонстрирую. Ну, например, когда будете наматывать э, значит, резистор, есть два, два способа намотки. Значит, э, я воспользуюсь самой отличной масочкой. Значит, посмотрите, вот я намотаю намот проволоку в налог. Вот этот способ намотки называется в налог. Понятно, да? Он используется довольно часто. Ну, где используется? В тех местах, где не требуется каких-то объемов, да, каких-то особых требований. Вот. Значит, такое, ну, как-то э, вообще всякое изделие должно быть красивым. Поэтому вы тоже стремитесь к красоте. Значит, так мотать вообще-то я вам не советую. Даже если проволочка такая и э, у вас тонкая, 0,15 мм, то постарайтесь мотать виточек к витку таким образом, чтобы ваше изделие было красивым, оригинальным и надежным. Постарайтесь сделать так, чтобы его было ваше изделие было приятно взять в руки. Вот так вот. Ну ладно, дальше мы уже не будем. Понятно. Вот такой, такая намоточка называется э, намотка виток к витку. И она является более вообще-то предпочтительной в практике развития. Так, с этим разобрались. Ну, что еще здесь вам посоветую? Есть еще одно правило. Значит, в э, момент намотки у вас может случиться вот такая вот неприятность. Посмотрите, пожалуйста, я сейчас сделаю. Посмотрите, какой зацеп? Вот такой зацеп. Вы не стремитесь его сразу вот, тянуть в разные стороны, потому что вы и от него все не избавились.